Этот хозяин заметил, что с мордочкой его птицы что-то не так, поэтому он осторожно взял ее на руки и попытался помочь. Но оказалось, что птица на самом деле страдала от паразитов, и ей было настолько плохо, что она просто замерла в руках владельца, словно полностью ему доверяя. Дело в том, что у птицы была инфекция под названием глазной червь, которая довольно часто встречается у пернатых. И если кур обычно начинают лечить сразу, то голуби часто остаются без всякой помощи, если только они не домашние питомцы, из-за чего многие из них в итоге погибают. Но этой птице повезло, у нее оказался заботливый хозяин, который не бросил ее в беде. И если вы считаете его настоящим героем, ставьте лайк.